Hello guys, today's video is very unique. Today I'm interviewing a Ukrainian girl who's a doctor by profession. Все они одиноки. I have watched so many videos about winning a Ukrainian girl, but there's so many documentaries out there where the guys from America all over the world, they go to Ukraine to find their love and want to settle down. They do not give you the right answer, they do not give you the right reflection, or they do not give you the right perspective of Ukrainian women. Some guys, they're interviewing some random girls over the street, and sometime on a documentary they go to the clubs or something like that. This video to help guys all over the world to win Ukrainian girl, because Ukrainian women, they are very famous to are beautiful and dutiful. Ukraine has another more exotic reputation. Women who are not only beautiful but also dutiful. Good old-fashioned girls with old-fashioned values. So before wasting any time, let's go straight to the interview and see what she has to say. Let's go. Здравствуйте. Thank you very much, Ludmila, to appearing on this video. And by profession, I just want to let my audience know that you're a doctor, so you're just not like a normal girl. So you know that you are helping millions of people who want to win the heart of Ukrainian women, but they struggle because they consider you like any other woman, but when they really meet a Ukrainian woman, then they realize you're not like any other woman. You have a lot of integrity, dignity, and you really look after yourself. I would say that you are one of the most desirable women in the world, historically as well and today. But today's video is very unique, and it will give that stereotype world, give the real perspective to that what Ukrainian women look like, what really Ukrainian woman is, and how you can win the heart of Ukrainian woman. If you win the heart of Ukrainian woman, you can have a beautiful life. So I'm gonna come with my first question. So we're gonna start this question. There will be a 5 question. I have this question here, so I know that what I'm asking, so I won't off track for my question. So my first question is going to be, who are you? What makes you different than the rest of the women in the world? Здравствуйте всем. Здравствуйте, Ирфан. Хотела бы, огромное спасибо, что у нас такое интервью, что, в принципе, блогеры и известные люди сейчас интересуются этим. Я бы хотела ответить кратко на первый вопрос. Я считаю, что украинская девушка – это сочетание западной девушки и девушки Ближнего Востока. Могу объяснить почему. Потому что мы умеем прекрасно себе совмещать карьеристку, домохозяйку и любовницу. Когда западная женщина, нацеленная на карьеру, а женщина Ближнего Востока на того, чтобы вести хозяйство и послушание своему мужу, украинская девушка умеет все это в себе сочетать. Спасибо. Thank you very much. My second question is, what men should do and don't when they approach you for the first time? Вы знаете, очень интересный вопрос, потому что сейчас люди знакомятся обычно онлайн, в интернете, это разные социальные сети, поэтому я могу посоветовать в этом плане только одно. В первую очередь относиться с уважением к девушке, и это будет самый верный совет. Вместо того, чтобы отправлять сообщения с тем, какая же ты сексуальная, какая же там красивая, или какая у тебя красивая попа, я считаю, что можно поинтересоваться ее интересами, спросить, о чем-то интересном, можно поговорить о литературе, то есть как-нибудь заинтересовать, чтобы принесло ей удовольствие в этот момент. И, конечно, когда дойдет до первого свидания, мужчина, никогда не забывайте радовать женщину. Это цветами. Самое главное – это цветы. То есть придите на свидание с красивым букетом цветов и оставайтесь всегда джентльменом. Спасибо. Thank you very much. Now I'm going to ask you one of the most important questions which every man wants to ask. And that question is this: what man need to do to win your heart? Вы знаете, это будет мужчина, который сможет сделать так, чтобы я чувствовала себя самой прекрасной девушкой на этой планете,
который никогда меня не будет сравнивать с моделями, со своими бывшими девушками или звездами Голливуда. Мужчина, с которым я могу себя почувствовать королевой, принцессой в безопасности, который всегда сдерживает свои обещания и будет считаться с моим мнением, на которого я смогу положиться в самый трудный момент моей жизни. Oh, thank you very much. Спасибо. And I move to my second last question. And this question is this, fourth question. What you have to offer apart from your famous beauty? Вы знаете, я считаю, что красота – это не самое главное наше достоинство. Самое главное, в принципе, это умение любить мужчину. Когда на Западе правит феминизм, у нас совершенно он не прижился. Поэтому мы умеем доставлять удовольствие своему мужчине, потому что ценим его работу, ценим то, что он для нас делает, и всегда понимаем, что он глава нашей семьи. Поэтому для своего мужчины мы самые заботливые, ласковые и нежные. Мы делаем из нашего мужчины короля и победителя. So my last question, last but not the least, what makes a man good in the bed and relationship, and what you have to offer in return? Ой, прекрасный вопрос, очень интересный. Я считаю, что вот правильно, что мы его затронули. Для того, чтобы быть хорошим в постели, любому мужчине нужно уметь разговаривать со своей девушкой, со своей женщиной, спрашивать о ее желаниях, о ее предпочтениях, потому что все мы разные. А мы, украинские девушки, взамен всегда знаем, как доставить своему мужчине удовольствие. Thank you very much. Thank you, Dr. Ludmila, appearing in our video. Finally, I would like to say that if you have any message for the rest of the world to win a Ukrainian woman, or anything message from your side, please. Знаете, я бы хотела сказать как мужчинам, так и девушкам, женщинам. Первое, что самое главное это в отношениях, это понимание и уважение. То есть, если вы будете относиться уважительно друг к другу, это будет все. То есть, должна быть любовь и уважение в отношениях. Это, мне кажется, два кита, на котором будут держаться ваше взаимопонимание. Thank you very much. Спасибо. Thank you for coming to the video. Спасибо. Bye. Спасибо. Bye-bye. I hope you liked the video. I tried my best to ask the doctor the right and respectable questions which relate to the person who only want to settle down and who only looking for a right relationship. So I hope these questions and the answer by her help you with as you can see that in subtitles as well. I try my best to ask her the simplest question possible to make sure that you get the right answer. So I wish you the best luck to finding the love in your life. If you like the video, please share the video. Thank you very much for watching. Thank you. Есть, хорошо. Это я. Да. Okay. Я